Ну что, видно? Тук-тук, слышно? Тук-тук, давайте вам еще чуть-чуть морду свою подвину. Так, здравствуйте, друзья, не друзья, тоже здравствуйте. Времени у меня... Пардон. Очень мало. Сейчас я настрою свою любительскую камеру копеечную, которую мне Евген Бандурин подарил. Итак, поехали. Значит, несколько дней тому назад я объявил, что вызов от бывшего прокурора, бывшего адвоката Е.Ф. Берковича я принимаю. И обратился к патриотическим общественным организациям, к порядочным адвокатам Ростова-на-Дону, ну, типа, взять меня под свое крылышко, потому что денег у меня особо нет для того, чтобы нанимать. Ну, были бы у меня деньги, то прибежал бы и Лившиц Вова. Но истекло какое-то время, я понял, что общественная организация «Патриотический союз добровольцев Донбасса», казачество разное, и белое, и красное, и реестровое, никакое. Значит, ну и института порядочных адвокатов в Ростове нет. Нет. Мне ребята подсуетили из левого фронта, красные. Они за меня. Вот они мне рекомендовали. Кто-то там есть, значит, даже в Москве рекомендовали. Звонила адвокат, которая защищала Пусю Райт, вот этих вот танцовщиц на костях в храме Христа Спасителя. Значит, ну, сдал ей материалы, но из Москвы она сюда не приедет. И ходить на суды не будет, понимаете? Значит, сам буду отбиваться, найдутся добрые люди, рекомендуют мне адвокатов, какой-то адвокат там сделать возражение и встречный иск против Берковича, как два пальца об асфальт. Это первый вопрос. Поняли, ребята, да? Значит, я еще раз убедился, что порядочных адвокатов в Ростове-на-Дону нет. Точка. Ну, люди порядочные есть. Поэтому, когда я разделаюсь с Берковичем, с его иском на моральный ущерб, 1 миллион он захотел рублей, значит, я это все дело отобью. Вот. Ну, не легко, но отобью. Значит, я прекращу свою, как говорится, пламенную деятельность. Вот. И буду работать как Беркович. То есть из-под тишка, сзади, со спины. У него партийная его деятельность, политическая деятельность, заключается в написании жалоб и заявлений. Вот сейчас решается вопрос об Анастасии Шевченко, лидере или там члене Федерального совета «Открытая Россия». Сегодня в 10 часов или в 11, не знаю, должен быть суд в Ленинском районе, но суд постановит определить ей домашний арест. Отвечаю, домашний арест. Никто ее в тюрьму сажать не будет, мать этих 2 детей. Ну и на подписочку тоже ей никто не дадут, потому что смоется тут же в Англию, там, в Америку, во Францию, в Париж. Надо меньше было по Вильнюсам шастать, слышишь? «Открытая Россия», сетевое общество в Российской Федерации, совсем не связано никак с Ходорковским, еще как все связано. Что та заграничная «Открытая Россия», что это российская «Открытая Россия», это все агенты Госдепа через Ходорковского. Кто там, Миша Борисович или Борис Михайлович, там, Ходорковский, короче, бывший враг Путина, потом уголовник был, значит, сейчас отпустили. Ну, ладно. Так, Настенька, не грусти, получишь ты этот домашний арест, вот, будешь кушать варить, будешь в магазинчик ходить и все такое прочее. Вот. Стоит тебе
объявить, что ты выходишь из открытой России, все, твое уголовное дело, все расходится. Ну, статья такая, я ее почитал, 284.1. Скажешь, все, я больше, и бумажку напишешь следователю, и тебя все, и тебе все закроют, все твое дело закроют уголовное. Вот. Дальше, значит, но не могу я обойти тему господина Берковича. Не могу. Вот, поэтому смотрю, значит, несмотря на то, что он побежал в Ленинский суд, там, значит, консультации дает, там такой самый крутой, ну да, самый крутой. Вы посмотрите, в чем одет подполковник запаса российской армии, и в чем одет прокурор в отставке Российской Федерации. Сравните прикид их, блядь. Это как Беркович, как барин, весь в коже, весь в мехах, а те все остальные в дране, которые там пришли. Люди, вот посмотрите, в чем одеты вы, там все открытая Россия, Парнас, кто там еще, солидарности, разные яблоки. Посмотрите, в чем одет Беркович, на прикид его посмотрите. И в чем одеты вы. Вот, разницу улавливаете, кто вы, а кто он. Или так, кто он, а кто вы. Вы гои все. И вот этот его прикид Берковича, сегодняшний, вчерашний, по морозцу он ходит, показывает, кто есть вы, кто есть он. Все. Истина всегда конкретна. Надо быть немножко материалистом в этом деле, а не только молиться Богу. Значит, Беркович чудесный юрист. Но он чудесно знает, что не стоит обращаться напрямую к генеральному прокурору РФ, директору ФСБ России, министру внутренних дел РФ, администрации президента РФ. Конкретно надо, кому-то одному. Но пока здесь не решится вопрос внизу, ты где живешь? В Кировском районе. В Кировском районе ты живешь. А прописан тоже в Кировском. То есть и прописка, и проживание совпадает в одном районе, в Кировском. Вот. Поэтому пока есть младший лейтенант, или лейтенант, дознаватель, или следователь, не решит, что такая бумажка, пока Рефицкий, подполковник, не подпишет, утвердит, ты на город не дернешься. Нет, все равно господин Беркович понты гоняет, выставляет у себя в хронике Фейсбука о пресечении деятельности телефонных экстремистов в 15-й раз. Да ты писал и на Рулева в 10-й раз, в 15-й, в 20-й, в 24-й, в 30-й раз. Беркович, ты 500 жалоб написал на одного Рулева. А толку что? Ты грозился, возбудишь уголовное дело? Не возбудил. Ты с 15-го года на меня строчишь в прокуратуру, чтобы меня депортировать. Не депортировали. Ты писал до Министерства обороны, доходил, лишите его незаконно, он свинью украл. Он свинью, я не крал свинью, я ее зарезал. Ни кусочка мяса не взял себе. Он пишет, он врет. Методы Берковича политической деятельности – это постоянная ложь. И он эту ложь засовывает и в юридическую деятельность. Он все смешал. Юридическую деятельность с политической. Поэтому у него нет успехов. Ни в качестве адвоката выгнали, он ничего не выгнал. Он даже вот этих вот троих, которые там парнасовцы агитировали, он даже по административке их не в состоянии был защитить. Я был на этих судах. На букву К Саша, там, Олейников какой-то, еще какой-то. Все трое отсидели свои сроки, и он там им там лепит в ЕСПЧ, мы там в суд, в Страсбург. Да. Кого? Генерала он защитил. 12 лет он грозится генералу. Еще кого-то он защитил. Деньги где-то. Ну, там написал в Чечню, там, может быть, какие-то денежки отдали. Или там какого-то адвоката прищучили. Вот прищучить он умеет. Вот посадить он может. Когда-то, до 2009 года, до мая. Вот он может посадить, вы понимаете, да? Посадить Берковича сегодня может и хочет, и этим он занимается, чтобы только посадить конкретно меня. Он меня хотел посадить
и в СИЗО, и в психушку, и в зоопарк, и вы. Понимаете, какие у него методы юридические, политические? И вот он сейчас клоуном стал. Я предполагаю, что этот Беркович, политический деятель, Беркович, стал клоуном. И над ним будут смеяться все, когда я буду вести репортажи с суда, где я буду зачитывать в суде приказ Кузнецова, расследование Кузнецова, представление Кузнецова, я обязательно включу в встречный иск, чтобы показать, что у господина Берковича нет никаких моральных ценностей. Ну, подумаешь, последнее место занял на конкурсе сити-менеджера. Ну, подумаешь, объявил себя с дури, что он типа будет... Навальный будет президент, а он идет там на Голубева место. Но он же не кричал в случае там его досрочно. Это потом он приписал. Вот завтра Голубев будет делать большое интервью. 200 с чем-то человек. Беркович, ты там будешь. Тебя туда и близко не допустят. Ладно, что этот Беркович пишет и отправляет и публикует? Обязательно публикует, чтобы все увидели, какой он крутой. В смятку. Не, крутой, не в смятку. Крутой. Беркович крутой. Вот он пишет о пресечении деятельности телефонных экстремистов в 15-й раз. Слушай, может быть, надо написать просто участковому там какому-то заявление о преступлении, написать там угроза убийством или 282-я, как-то тебя там называют на букву Ж, на букву М. Что Беркович на букву Ж и на букву М. Или Беркович на букву Х. Или Беркович на букву П. Или Беркович на букву М. Ну вы поняли, да? Но только предъявить он мне вот это не может. Да, 3 раза он что-то там предъявил. Я найду вот эти все решения от 18 июля, от 6 сентября. Я быстренько их раз, два и в Ростовский областной суд на апелляцию. Сроки. Ну, напишу заявление, чтобы восстановили сроки. Не было меня в Ростове. Я не получал ни одну повестку, я не подписывал. Не подписывал. А то, что вот эти какие-то доказательная база, так она каким-то помощником прокурора. Ну, это его какого-то там по блату. Какой-то там помощник прокурора. Или там Ирина Вах. От страха девочка. Что Беркович там на нее наедет. Где понятые? Были понятые, когда вот это где-то откуда-то брались вот эти ролики. Я эти ролики Берковичу присылал по электронной почте, а он взламывал мой аккаунт. И это я предполагаю. И размещал мои ролики, которые я ему лично присылал. Я ему давно их присылал. Он просил меня о том, чтобы я ему присылал. Он меня любил, он меня своим другом называл, он меня звал, приглашал, приходи. Журналист Сергей Рулев. Ну, когда я ему Кузькину мать показал за то, что он наехал на добровольцев Донбасса и на казачество, вот тут он сразу... И посмотрите, каким числом у него исковое заявление на меня, на моральный ущерб. 6.11, 6.11.18. Как только я получил гражданство, тут же он наехал уже на гражданина Российской Федерации. Это его последний козырь. Ну ладно, поехали. Что же Беркович пишет у себя генеральному прокурору Чайки, представляете, директору ФСБ России, кто там такой, не знаю, Бортников, министру внутреннего Колокольцева, это он пишет, но он, правда, фамилии называет, звание не называет, инициалы не называет, администрацию президенту пишет, Путину Владимиру Владимировичу, боже ж мой, он его на каждом углу обхаивает, Беркович, и тут же пишет ему, а потом говорит, да у нас другого нету. Ладно, начиная с 13 декабря 18 по 22 января, это вчера, да, 19 с 22 телефонных номеров на мой мобильный телефон безнаказанно идут угрозы убийством и оскорбления своей политической деятельностью, как руководителя региональной организации, зарегистрирован в МИЮ РФ политической партии в связи с национальностью моего отца. А у Берковича национальности-то нет.
нет. Ему сколько не спрашивают: Беркович, ты кто по национальности? Он отвечает: мама русская казачка, а папа еврей. Ну и что ты еврей? Это не ты, не еврей. Ты не еврей. Ну и что твой папа еврей? Ну и что? Да сколько этих Лившицев было? Сколько этих Шунов было, Дольбергов? Да меня в Харькове учили, вот это физика, математика, там у нас были все евреи. Все, до одного были евреи, они учили меня. Он прикрывается, что кто-то наезжает на его папу или на национальность. Ты свою национальность покажи кому-нибудь. Поехали дальше. Моего отца. Каждый день я получаю угрозы ждать пулю. Все евреи, хасиды и еврей Беркович умрут. Конечно, умрут. Мы все умрем. Вот из-за этой надписи, вы понимаете, какой... Ну, у меня нет слов. Вы сами... Слышь, написали смс-ку «Жди пулю», он думает, что по 119-й. Но он чудесно знает, что никто и никогда даже не будет рассматривать, если он пишет «Ждать пулю», это угроза убийством. Все умрут, это угроза убийством. Вы понимаете? Но человек, я не называю такой, вы сами разберитесь, кто такой Беркович. Слышите, да? Что там еще? Умрут. Долой Парнас! Долой Парнас! Руки прочь от Рулева. 19-20-19 получает сообщение. Беркович убит. Ты следующий. Кто-то кто-то, видя, какой это человек, видит, кто-то видит, и просто-напросто стебется. У Берковича в хронике сколько угодно, его домашний адрес один, его домашний адрес второй, его электронный адрес, его телефоны. Все в открытую, все есть. Вот люди и стебутся над вот этим вот Берковичем, Е.Ф. Это стёб. Это шутки такие. Он бежит, уголовное дело. Кто-то будет его рассказывать. Да никогда и никто не будет никогда принимать у тебя этой бумаги. Ни один юрист-следователь, ни один в стране такого не возьмет. Нет. Путина, он пишет. Ладно. Беркович убит. Журналист из Таганрога Евгений Михайлов, много сделавший для разоблачения ОПГ Гермеша Азарова, ГУ МВД ПРО, следствие ведет у ФСБ ПРО и ростовский корреспондент издания «Кавказское» Владислав Рязанцев. Я получаю сообщение: убит Михайлов, Загермашев, привет от Рулева. И это он все пишет. И это он все отсылает. Он полностью забил своими бумагами. Все. Ему уже никто не отвечает. Да, мне позвонили из Министерства иностранных дел и сказали: передай своему Берковичу, что больше сюда не писал. Мы его все бумаги от Берковича, которые будут там будут просто рвать и выбрасывать. Рвать и выбрасывать. Это будет какая-то девочка или мальчик на входе к почту, который там сортирует, а Беркович, он уже в базу попал, выбрасывать. Уголовное дело 40 дней не возбуждено. Слышь, уголовное дело, Берковичу написали «Жди пулю» и уголовное дело. Понимаешь? То есть, это уже, я предполагаю, он больной человек. Просто больной человек. Это мое предположение. Оценочное суждение. Беркович... Сейчас, извини, пожалуйста. Да черт, никогда вот это вот... Не дадут мне вот это самое... Никогда мне, да. Алло. Принял. Все. Ну, извините, пардона просю. Еще раз говорю, предполагаю, что Беркович... Предполагаю, оценочное мнение, Беркович смертельно больной. Кто его будет лечить, я не знаю. Заразительная болезнь, я не знаю. Может быть и передается.
Угрозами и вымогательством со стороны абонентов этих же номеров безуспешно занимается ЦПЭ ГУ МВД России по Ставропольскому краю. Мне передаются постоянно оскорбления в отношении сотрудников Ставропольского ЦПЭ. ЦПЭ Краснодарского края направил мои обращения в полицию Краснодара. И там все выброшено. Звонки поступают от абонентов, зарегистрированных в Краснодаре, Новороссийске и Ейске. Там его уже за границами Ростовской области, его выкупили сразу. В Краснодаре, в Ейске, в Ставрополье, в Ессентуках, в Сочах, где угодно. Как только видят Беркович, он уже звезда Южного федерального округа. Беркович звезда. По информации Сергея Резника и Владимира Рязанцева, ну, знаю таких, встречал журналистов, усиленно занимался распространением ложных слухов о моем убийстве лжесвидетель по делу Резника Андрей Солодовников, бывший агент ростовского ЦПЭ, ныне внештатный сотрудник ЦПЭ ГУ МВД России по Краснодарскому краю. Он так открыто представляется, проживающий в Ейске. Мне постоянно поступают угрозы от казаков Ейска. Какие-то звонки, связанные с поставкой меда в Ейск. Беркович, ты уже начал медом заниматься? Хорошее дело, хорошее. Но только Ейском всегда, медом всегда казаки занимались. Инородцам не позволялось. Иноверцам не позволялось в казачьих краях этим заниматься. Помимо неадекватного блогера S.Рулева, мечтающего стать платным агентом УФСБ по РО, можешь ответишь ты за эти слова? За мои мечты. Ты мне в голову залез. Я мечтаю. Ты 6.10 публично утверждал, что я уже платный агент УФСБ по Ростовской области. Я эти документы предъявлю на суд, господин Беркович. Ты не только у себя в аккаунтах, но и в группах ты распространял. За Демократический Дон, тебя-то потом говорят, выгнали, не выгнали, я не знаю. И правовой навигатор. Ты распространял о том, что еще в 2017 году я был платным агентом. Сегодня ты уже мечтающий, то есть я якобы мечтаю стать платным агентом УФСБ. Слушай, если бы я был платным агентом, я бы себе уже квартиру бы купил. Только на одном тебе, чтобы тебя стучать, я бы уже где-то квартиру, однокомнатную минимум бы купил на Красном Аксае, 100%, если бы я был платным агентом. И против тебя, Беркович, я бы нанял Владимира Лившица. Вот бы он встретился бы с тобой. Как бы он тебя размазал, Беркович, в твоей прокурорской форме. Он помнит тебя, Беркович, по делу ростовских волков. Ох, как он тебя хорошо помнит, прокурора. Ой, мама, ой. Привет тебе, Беркович. Так, есть помимо неадекватного... Так, но выполняющий только разовые поручения спецслужб подключили к моей травле недобросовестные сотрудники ГУП МВД России еще одну мразь, Андрюшу Солодовникова, на котором негде ставить пробы. Андрюша Солодовников, я тебя не знаю и вообще, кто ты такой, нет, но я тебе рассказываю. Беркович назвал тебя мразью. Солодовников, со слов Берковича, ты мразь. Незаконно, без проверки, без получения данных экспертных исследований отказано возбуждение уголовного дела 9 января 2019 года Кировской полиции Ростова. Я незамедлительно обжаловал прокуратуру РО и прокуратуру Киевского района Ростова. В ту же прокуратуру области направила с 21 декабря 2018 8 моих заявлений в части возбуждения административных производств по оскорблениям. То есть Беркович уже при деле, он занят. Значит, когда он увидел там 12 какого-то декабря меня вместе с активистом Серба, из Москвы приехал, вот 13-го начали ему, значит, смс-ки приходить, все, у Берковича есть тема, он теперь не умрет от безделья,
Теперь он будет всю оставшуюся жизнь, вот эти блохи его кусают, чесаться. Ой, ой, там смс-очка, там смс-очка. Эти смс-очки Берковича загрызут в смерть. Как когда-то Мазепу загрызли в Бендерах блохи. Вот так эти смс-очки загрызут господина Берковича. Е.Ф. Это мое такое предположение. Оценочное суждение. В следующий раз, Ирина Вах, когда будете стряпать на меня постановление по 5.61, часть 2 Кодекса об администрации, вот вы не вырывайте все, вот только что я сказал, что блохи его загрызут, Берковича, а о том, что я сказал, что это оценочное суждение и предположение, а за это нельзя наказывать, господа прокуроры. Я еще спрошу в Ростовском областном суде, как вы достали эту информацию, где были понятые, как вы оформили доказательную базу, господа прокуроры, подчиненные Мальцеву в пролетарском суде Ростова-на-Дону. Или вам это Беркович подсунул? Это мы еще разберемся с вами. Я еще на вас пожалуюсь, господа. Ну, вот мое высказывание, вот уже жалоба. Пусть люди знают про Ирину Вах с пролетарской прокуратуры. То есть она уже выполняет указания бывшего прокурора Берковича. Вчера посетил данную прокуратуру. Прокурора Поцелуйка ВВ на работе нет. Он должен вести прием. Канцелярия не знает, кто занимается моими обращениями. У них уволен главный специалист и произошел компьютерный сбой. И вот вопли господина Берковича. Такого беспредела и еще не было в истории прокуратуры Ростовской области. А ты как думал, господин Беркович? Ты будешь заниматься политической деятельностью, ты будешь люстрировать полицейских, прокуроров, то есть убивать. И мало того, твоя партия будет не просто их люстрировать, когда требуешь, но еще люстрировать их детей и внуков. Прокуроров, следователей, полицейских, твоя партия будет. И ты хочешь, чтобы эти люди сегодня под твою дудку плясали? Беркович, ты уже изгой вот в этих всех конторах, куда ты обращаешься. Угу. Месяц лежат без всякой проверки мои 8 обращений, которые на контроле якобы в Генпрокуратуре Российской Федерации. Замначальника управления Зязев меня каждый день информирует. Ваши обращения направлены с контролем в прокуратуру РО. Прокурор РО Баранов их выбрасывает. Правильно делает прокурор Баранов Юрий Алексеевич. Но только не он должен это выбрасывать, это его помощники или секретари должны выбрасывать, чтобы на стол Баранову этот мусор не ложился. СК РФ по РО заявление о преступлениях вообще с 13 декабря 2018 не регистрирует ГСУ по СКФО, шлет их АХОД и все выбрасывается. Прокуратура области надзора не осуществляет. Великолепно! Наконец-то поняли эти правозащитные органы, кто такой Беркович. Это после того, когда я опубликовал, прочитал расследование, представление генпрокурору на увольнение, приказ Валерия Кузнецова, прокурора Ростовского, когда я это прочитал, наконец-то у этих органов раскрылись глаза, кто такой Беркович. Великолепно прокуратура Ростовской области, великолепно СУСК по Ростовской области, великолепно ГУ, великолепно ФСБ по Ростовской области. Наконец-то вы узнали, что это такое. Беркович. Поехали. СК РФ заявление о преступлениях вообще с 13 декабря 2018 не регистрирует ГСУ, шлет их куда? Не шлет. У ФСБ по РО зарегистрировано 6 моих заявлений о преступлениях и перебросила в ГУ МВД России. Просто участковый Замиусский из Кировской полиции Ростова ищет телефонных экстремистов из Ростовской области, Краснодарского и Старого к проверке не подключается. Вот твой уровень
господин Беркович, это участковый замиустский. Вот ты пришел со своей политической деятельностью на уровень участкового ОП номер 3 по Кировскому району. Вот он. Но ты еще не забывай, что ты у Рулева потерпевший на всю оставшуюся жизнь. Определенный судом Беркович потерпевший. Вы представляете, а? В советское время, в ельцинское время этот Хотел сказать мамонт, но не скажу. Этот отец русской демократии, да, лицо особо приближенное к императору, прокурор Октябрьского района в бывшем, да, когда-то бывший, кандидат наук, господи, кем он только не был-то. Он сейчас просто-напросто потерпевший. Терпи. Вот что сделал маленькая ничтожная личность Сережа Рулев за неполные 5 лет, за 4 года. Ну, можно сказать, с 17-го года, да? Вот с этим вот гегемоном, прокурором, бывший прокурор, а ныне потерпевший. Ну и последнее, что он записывает, еще подразделения К БСТМ МВД России к проверке не подключены. Представляете? Вот эти блохи будет на Берковича подразделение К. Что это такое? Контрразведка? Коррупция? А? Пора прекратить беспредел и начать реальную работу по поиску преступников. Пора. Е.Ф. Беркович, 23 января 2019. Без точки. Это сегодня. С утреца, перед тем, как бежать в Ленинский суд. Беркович, а чашечку кофе не хочешь мне угостить, а? За мой театральный художественный свист. Ну кто про тебя еще такое расскажет и, главное, покажет? Господин, какой же ты господин? Терпила Беркович, потерпевший, оговорился по Фрейду. Потерпевший Беркович, встаньте. Потерпевший Беркович, сядьте. Потерпевший Беркович, ляжьте. Все, друзья и не друзья, пока. Я рад, что представил вам несколько вот таких вот минут счастья. Ой, выключаюсь.